О, Макс тут. Слава богу. Этот. Ставил задачи или ставили? Задачи ставили. А, я поняла. Я поняла тебя. Холла. Холла. Ночь добрый. Ну, доброй ночи. Спасибо за розочку. Спасибо. Замучаешь. Я же говорю, замучаешь. Спасибочки. Слойк. Данил, спасибо. Оля меня зовут. Спасибо, Максик. Да ну, так неинтересно. 18. Макс, ну тебя уж точно никто не перебьет. Спасибочки. Я не дам меня перебить. Не знаю. Может, есть такие, которые могут перебить? Красивая девушка, как ты? Я отлично, а ты как? Ты хотя кто? Тут некому тебя перебивать. Привет, красота. Я тебя люблю. Смотри, ладно. Песня заела. Спасибо. Я мечтаю. Чего молчите все? Не знаю таких слов. Надо присесть. Устала стоять.
Это скучно. Чего вы молчите? Чего вы ничего не пишете? Расскажи анекдот. Я не знаю анекдоты. Херсон? Да, Херсон. Бывает. Город Херсон. Как вы? Отлично. Спасибо. Ничего не поняла. Она пролистнула вверх. Спасибо. Привет из Запорожья, приветики. Все, падают люди. Никто толком ничего не пишет. Никто толком ничего не дает. Надо завершать эфир. Смешно. 14, что 14? Спасибо за розочку. Что 14? Что? Было. А кому ты плюс поставил? Угу. А, все, я поняла. О, давайте поменяем. Сейчас. Его все равно никто не дарит. Сейчас мы сделаем так. Там где-то была. Это было с ночью связано. Ну. Я не вижу его. Нету. Странно. Ти не відповідаєш на питання. На яке? На що я тобі вже не відповіла? Карусель, карусель. Ти любиш любов? Нет, а что? Должны? Что со мной?
Спасибо. Скоро буду завершать. Вы ничего не пишете, просто молчите. Скорее всего, землетрясение. Спасибочки. Макс, вот чё ты молчишь, а? Let's go, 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 go. Bye, bye. Да, задача лежу и думаю, что и как. Давай после эфира будешь думать. Сейчас пообщайся со мной. Ну вот, скоро будешь уходить, тем более, пообщайся тогда. Ты смотри, все пишут не на русском, я не понимаю. И ну, что, я стою, ничего. Тогда буду завершать прямой эфир тоже. Ребят, 51 минута осталось. Да, я тоже не пойму их. Ну, понятно. Звук дай. Какой тебе звук дать? Спой песенку. Какую, колыбельную, что ли? Что? Что ты смеешься? Что я тебе сказала уже смешного? Я думаю, что дочка ты еще побачишь, ты еще останешься. Ты прекрасная, спору нет. А что? Что должно случиться? Спасибочки. Красуня, дякую. Спасибо. Кошка с мышкой мучится. Чего? Ничего не поняла. Кошка с мышкой? Каким образом? Спасибочки.